Мы постоянно думаем о том, что мы вот в этой разорванности с ней живем, и что преодолеть этот разрыв уже невозможно. На самом деле возможно. И для этого, в общем-то, не стоит лишать себя электричества, интернета и аспирина. Не обязательно переходить на лечение лопухами, на сжигание восковых свечек и отказа от мессенджера. Нет, эти вещи все прекрасно здесь уживаются. Другое дело – это нахождение своего собственного внутреннего, эмоционального, морально-психологического баланса. И это, еще раз возвращаясь к идеологии мира, отказ от любых деструктивных практик. Задачей земного бытия человека является изживание в себе зла, преодоление в себе зла. Если мы переведем это на язык естествознания, с языка религиозной догматики, с языка возвышенной гуманистической метафизики на язык близкий к простому, к бытовому, то это как раз и есть работа антистрессовая, антиконфликтная, работа гармонизации, работа на тонких настройках. И действительно, это работа над переформатированием своей агрессии. Да, есть злокачественная агрессия, и мы уже говорили о тех людях, которые вот своей деструкцией они живут. И эту деструкцию они превратили в бизнес, превратили в статью дохода, они превратили ее в ключевую стратегию своего общения. И вдруг мы понимаем, что есть люди, которые прекрасно обходятся без этого, которые не стесняются быть добрыми, которые не стыдятся быть дружелюбными, которые не считают себя обманутыми. Если они дают, они забирают. И приходит ощущение, что ведь в развитых странах сегодня бизнес, он на этом и строится. Он строится на принципе сначала что-то дай для того, чтобы что-то получить. Идеология обмана и манипуляций перестает работать именно потому, что становится все больше и больше людей будущего. И это наши дети. Это наши дети, это представители поколения Y и особенно совершенно молодые ребята, дети, которые являются представителями поколения Z. Мы их считаем неполноценными, мы их считаем недоразвитыми, мы их считаем рабами интернета, соцсетей, компьютерных игр. На самом деле нет, это не так. Просто они учатся иначе, чем мы. Просто они через вот этот компьютерный софт быстрее получают те знания, которые мы жевали, как коровью жвачку в школе 10 лет. Они гораздо быстрее учатся читать и писать. Они гораздо быстрее воспринимают информацию. И это всего лишь очередная фаза развития человека, развития общества, антропосоциогенеза. Это не навсегда. Это тоже пройдет. И есть надежда на то, что человек, в общем-то, сейчас куда ближе, чем в 20 веке, к реализации своей планетарной миссии. Человек все-таки переработает в себе природную агрессию, вложит эту энергию в дела созидания. И опять же, человек нужен планете. Не только для того, чтобы биоразнообразие восстановить, не только чтобы вылечить израненную природу, но и для того, чтобы в эволюционно-исторической перспективе эту органическую жизнь понести дальше в космос, как споры ветром, как десант жизни, как экспансия разумного, доброго, вечного, живого начала в неизвестные необитаемые миры. Помните, как в свое время писал Кант? Если мы до сих пор не нашли каких-либо доказательств бытия разумных существ кого-то кроме нас, иными словами, если мы еще не нашли одушевленной жизни во Вселенной, это вовсе не значит, что ее нет. Мы помним, Вселенная вечна, Вселенная бесконечна. Точно так же, как абсолютно неуемным является человеческий дух, поскольку он отражение духа, абсолютного духа, мирового духа космического. Макрокосм в микрокосме. Принцип
античной философии, принцип, подхваченный и развитый русскими космистами, и один из стержневых принципов планетарной этики. Мы еще сами не знаем о своих способностях, о своих возможностях, но мы уже чувствуем эту неукротимую тягу к созиданию. Потому что воспроизводство жизни – это не простое, не тупое биологическое порождение себе подобных. Самое важное – сохранить жизнь как планетарный феномен и сделать ее феноменом космическим. Потому что, несмотря на все достоинства аквасистемной нашей планеты, она не вечна. И нам придется осваивать новые миры для сохранения жизни. Я говорю не о том, что мы должны поскорее разделаться с запасами углеводородов, как нас призывают правительства стран, живущих за счет своей рентоориентированной экономики. Я говорю о том, что мы должны начать относиться к своей эволюционно-исторической миссии очень серьезно. А она в этом и состоит. Мы – передний край борьбы разума против хаоса и энтропии. Мы – тот концентрат рационального, эмоционального и духовного начал, который является продуктом развития органической материи. Либо вдохновением Творца. В данном случае это не имеет принципиального значения, не имеет никакой разницы. Как мы будем трактовать духовные феномены, материально или спиритуалистически. Важно другое. Важно то, что человек не случайно существует на планете Земля. Он не является ошибкой эволюции, он является закономерным результатом и продуктом восходящей, целенаправленной эволюции. И мы сейчас достигли такого уровня развития человеческого вида, когда мы должны эту эволюцию буквально возглавить и сделать ее управляемой. Вот в чем смысл, вот в чем пафос этических идей русского космизма. И вот в чем задача планетарной этики в развитии этих идей. И в том, что мы хотим интерпретировать их максимально прикладным образом.